Вторые сутки подряд Украина под массированными ударами армии России. В ночь на 10 июля основной вектор комбинированной атаки пришелся на столицу. Воздушная тревога в Киеве длилась почти 10 часов. Город с утра был окутан дымом, на улицах оставались обломки сбитых ракет и дронов. Известно о двух погибших и более десятка пострадавших. Этой ночи россияне для атаки применили 18 ракет, среди которых и баллистические, и около 400 ударных дронов, из которых почти 200 шахеды. Накануне в ночь на 9 июля страна агрессора Россия выпустила по мирным украинским городам 728 беспилотников, и это рекорд с начала полномасштабной войны. Впрочем, военные аналитики полагают, что к осени Россия будет способна регулярно запускать более тысячи беспилотников за одну атаку. Об этом пишет Нью-Йорк Таймс. Там отмечают, что российская промышленность продолжает наращивать мощности. Сейчас у России есть на вооружение более 12 тысяч ударных дронов типа Шахеда и их имитаторов. Об этом сообщает Главное управление разведки Украины. А максимально за сутки армия России пока может запускать в среднем 500 таких беспилотников. Как отмечают в ГУР, России удалось существенно нарастить производство ударных дронов за счет налаживания замкнутого цикла, который практически не зависит от поставок из Ирана. Кроме этого, России удается обходить международные санкции, но это приводит к удорожанию производства БПЛА типа «Шахет». Несмотря на это, Москва наращивает производство таких аппаратов, которые по критерию «эффективность-стоимость» являются достаточно эффективным средством поражения, в отличие от высокоточных ракет. Главное управление разведки Министерства обороны Украины. В комментарии РБК «Украина». Ну и за минувший месяц россияне в 1,6 раза увеличили количество ракет и дронов, выпущенных по территории Украины. При этом силами обороны Украины поражено около 4000 воздушных целей противника, об этом сообщил главком ВСУ Александр Сырский. По его словам, один из главных приоритетов Украины ⁇ укрепление и повышение эффективности системы ПВО. Также Сырский рассказал о ситуации на фронте. Он сообщил, что ВСУ восстановили позиции и удерживают территории в Курской и Белгородской областях России, чтобы остановить противника на границе с Украиной. Мы продолжаем сковывать в приграничье значительную группировку противника. Врагу не будет там покоя. Отдельно речь шла о наращивании и совершенствовании беспилотной составляющей нашей обороноспособности. И в защите наших тыловых городов, и в сдерживании штурмов противника на линии боевого соприкосновения и в атаках Deep Strike по территории России. Держу на контроле развитие направления дронов-перехватчиков. Формируются новые экипажи, обучаются истребители. Войску нужно как можно больше таких высокотехнологических БПЛА Александр Сырский, главнокомандующий вооруженными силами Украины. Фейсбук. К нам присоединяется Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик. Дмитрий, рады приветствовать вас на Freedom. Добрый день. Приветствую. Спасибо за приглашение. Дмитрий, давайте вот по последним воздушным атакам России разберемся. Да, вот по поведению, если можно так сказать, дронов, я бы хотел с этого начать. Ну, Во-первых, Центр противодействия дезинформации говорит, что значительно увеличилось количество так называемых обманок. Более половины всех дронов, которые летят по Украине, это имитаторы. И второй момент. Вот по потолку пролета дронов, если сравнить Недавнее прошлое, как летели дроны, и вот э, говорилось, что в одном случае дроны пытаются лететь выше такого установленного потолка, чтобы их не сбивали огневые группы, это более трех километров. В последней дроновой атаке именно этой ночью дроны летели на максимально низкой высоте. Вот по характеру таких атак что вы можете сказать? изменение тактики и стратегии нанесения ударов. Причем данная операция имеет многовекторный характер. Первое, с военной точки зрения, массовое использование дронов обманок Гербера. Причем, заметьте, последний удар по Киеву с использованием более 750 аэродинамических средств поражения, более 400 дронов Гербера, более 60%. процентов. С военной точки зрения задача данных беспилотников, не без воевой части, обескровливание систем ПВО, то есть фактически прокладывание маршрута для ударных беспилотников, соответственно, крылатых баллистических ракет армии страны-оккупанта. С информационной точки зрения, вот здесь основной даже акцент не столько военный, как информационно-политический. Речь идет о том, что увеличение количества дронов Гербера, Происходит на фоне контролируемого броса информации о возможности масштабирования производства БПЛА на территории Российской Федерации и одновременного отпуска по территории Украины до 1000 беспилотников за день. Давайте посмотрим на тактику действий российских оккупантов. Еще неделю назад антирекорд более 500 беспилотников. И буквально через неделю резкое увеличение количества БПЛА до 750. Специалисты могут разобраться, что большая часть из них 60% это без боевой части. Но для населения Украины сама цифра и, к сожалению, сам характер подачи информации вызывает много вопросов, к Укра... ну, соответственно, к тем людям, которые позиционируют себя военными экспертами, и у населения Украины, соответственно, возникают определенные психологические проблемы в моменте масштабирования ударов и возможностей, якобы возможностей армии страны оккупанта. Вот на это и расчет. Посеять панику, хаос, страх среди мирного населения. По поводу изменения тактики, причем заметьте, да, вы справедливо заметили, что ранее изменение тактики заключалось в том, что российские оккупанты учли позитивный опыт работы мобильных огневых групп сил обороны Украины. До 40% аэродинамических целей уничтожалось именно благодаря мобильным огневым группам. Кстати, об эффективности данной тактики свидетельствует то, что российская армия переняла данный опыт. На территории России данные подразделения носят весьма, ну, скажем так, интересное название «Сталинские соколы». Но это уже вопросы, скажем так, к российской стороне. Поэтому и была учтена данная тактика сил обороны Украины – и, соответственно, высота потолка поднялась от 2 до, от 2 до 3 тысяч метров, я извиняюсь, чтобы снизить до минимума возможность как раз действия мобильных огневых групп. А сегодняшняя атака – это, опять-таки, изменения тактики. Соответственно, они пытаются прощупать слабые места в системе украинской ПВО, создать так называемые коридоры. Вот это все свидетельствует о том, что э, оккупанты постоянно э, пытаются совершенствовать э, удары э, беспилотника и, соответственно, аэробаллистическими средствами поражения, чтобы достигнуть максимальных целей. Причем, обратите внимание, изменение тактики и стратегии нанесения ударов заключается, соответственно, в концентрированном ударе по одному выбранному населенному пункту, будь то Киев, Житомир, либо Луцк. То есть максимальное сосредоточение средств поражения как аэродинамических, так и аэробаллистических. С целью прорыва эшелонированной системы ПВО Украины и, соответственно, достижения максимального эффекта. Но еще один весьма показательный момент. Предыдущая массовая атака оккупантов с использованием БПЛА в количестве более 500 единиц совпало, и не случайно совпало, с моментом телефонной, телефонного разговора российского диктатора с американским президентом, во время которой российский диктатор заявил о том, что Российская Федерация не собирается отказываться от своих программных целей так называемой специальной военной операции. То есть удар по Киеву как центру принятия решения опять-таки не случайен. То есть это элемент информационного и военного давления на украинское политическое руководство. И последний удар с использованием более 700 беспилотников. Заметьте, опять-таки, после заявления американской стороны, о возобновлении характера военно-технической помощи Украине и о том, что Трамп разочарован действиями российского диктатора и американская сторона рассматривает возможность ужесточения экономических санкций. Ну и давайте не забывать, соответственно, внешнеполитические усилия украинского президента. Это, соответственно, визиты в европейские столицы, в том числе в вопросах масштабирования средств поражения данных российских беспилотников. Речь идет об украинском ноу-хау, дронах-перехватчиках. И вот это все опять-таки говорит о том, что и э, дата нанесения удара выбирается не случайно, ну и, соответственно, концентрированность ударов. И опять удар приходится по Киеву как центру принятия решений. Но, уважаемые украинцы, когда вы слышите количество, еще раз повторяю, 500 беспилотников, 750 беспилотников. Делайте внимание и обращайте внимание на то, какое количество утрачено э, локационно. Более 60%. Возможности российской армии и российского ВПК в масштабировании ударных беспилотников до 500 за сутки не отвечают действительности за июнь месяц. По данным Генштаба сил обороны Украины, общее количество ударных и, соответственно, беспилотников Гербер – это порядка 5300. По данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, оккупанты масштабировали производство ударных беспилотников со 170 в сутки до, соответственно, 190. Но самое главное, о чем мы должны понимать. Главное управление разведки Министерства обороны Украины проводит превентивный характер операции в моменте нейтрализации возможности масштабирования производства БПЛА на территории самой страны оккупанта. Речь идет об ударах по предприятиях, выпускающих ударные беспилотники. Давайте вспомним даже статистику успешных операций Главного управления разведки Министерства обороны Украины. Удар по заводу в Елабыга, свободная экономическая зона в Татарстане 1200 километров от линии боевого соприкосновения. Причем несколько ударов. Удар по заводу «Купол» в Ижевске. Российские власти вынуждены были подтвердить эффективность удара беспилотников ГУР в моменте остановки производства и, что самое главное, факта гибели инженерного состава данного предприятия. А это уже невосполнимые потери для российского ВПК. Третье. Удары по беспилотникам сил обороны Украины и, соответственно, украинского разведсообщества по заводу Кронштадт, город Дубны, Московской области, занимавшейся производством ударных беспилотников. Аналогично сообщение российской стороны о остановке производства плюс удары по заводу в Ельце, это завод по производству аккумуляторов для БПЛА, и удар по заводу в Саранске, который занимался выпуском оптоволокна для БПЛА. Как видим, системная работа сил обороны Украины и Главного управления разведки Министерства обороны Украины в моменте снижения возможности масштабирования да. производства. Дмитрий, спасибо вам за, что, как говорится, за детальный разбор полетов. Дмитрий Сингирев, напомню, был на связи с нашей студией военно-политический аналитик.